Маленький зайчонок улыбнулся маме. Я тебя люблю вот так и развел руками. А вот как я тебя люблю, мать ему сказала, развела руками и тоже показала. Это очень много, прошептал зайчишка. Это очень-очень много. Много, но не слишком. Он присел и прыгнул высоко, как мячик. Я тебя люблю вот так. Засмеялся зайчик. И тогда ему в ответ, разбежавшись лихо, вот как я тебя люблю, подпрыгнул зайчиха. Это очень много, прошептал зайчишка. Это очень-очень много. Много, но не слишком. Я тебя люблю вот так. Зайчик улыбнулся и на травке муравея перекувыркнулся. А вот как я тебя люблю, мамочка сказала, кувыркнулась, обняла и поцеловала. Это очень много, прошептал зайчишка. Это очень-очень много. Много, но не слишком. Видишь, дерево растет возле речки прямо. Я тебя люблю вот так. Понимаешь, мама? А у мамы на руках видно всю долину. Вот как я тебя люблю, мать сказала сыну. Так прошел веселый день, в час, когда смеркалось. Желто-белая луна в небе показалась. Ночью детям нужно спать, даже в нашей сказке. Зайчик маме прошептал, закрывая глазки. Ох, от земли и до луны, а потом обратно. Вот как я тебя люблю, разве непонятно? Подоткнув со всех сторон зайке одеяло, тихо-тихо перед сном мама прошептала. Это очень-очень много, это так приятно, когда любят до луны, а потом обратно.